Дамы и господа, это уже 15-й бой. Впереди еще пятнашка. И мы укладываемся по таймингу. Я думаю, через час вы уже будете сидеть с пеной у рта у телевизора и не понимать, что происходит вообще в этой жизни. Потому что такое огромное количество ударов и захватов, что смотреть страшно. Ладно, пойдем туда. Справа, парень! Я забыл, какое у тебя прозвище. Давай еще раз. Лихой. Лихой. И кем ты работаешь? Водителем самосвала. Это самосвальный водитель, парни. Техника есть какая-то, боев? Вообще никакой. Все, ну а что ты решил подраться? Я с деревни. Ты там, короче, водитель КамАЗа, проще говоря, да? Да, да. Давай, у нас был один водитель КамАЗа, огромный, модный, у него 35 миллионов просмотров. Ты у нас маленький водитель КамАЗа. Какое у тебя прозвище? Демон ветра. Демон ветра? Господи, как звучит эффектно. Откуда взял? Потом расскажу. Ладно, а работа есть? Не, ну барменом подрабатываю. Хорошо, давай. Итак, это демонический ветерок против водителя КамАЗа. Отличный бой, легкий вес, оба новичка. Поехали, Саня судит. Бойцы на середину. Парни, правила знаем, не нарушаем. Слушай внимательно моей команды. После команды стоп, не работаем. Времени нет, побеждает сильнейший. По углам. Все, приветствую, не будет. Готов, боец? Готов, боец? Файт, поехали! Следующая пара готовится. Максим Поздеев и Даниил Мурадшев. Поздеев Максим и Даниил Мурашов. Поздеев, Мурашов! Через руку, право, через руку. Так, Пора. Спокойно, все. Спокойно. Поздеев, Мурашов! Пусть дергается, опять так же право через руку. Ножку проверь. Да, щупай ножку, аккуратнее. Да, сморкнув, Лёв. Никуда мы не торопимся, Лёв, никуда. Комбайн твой стоит, все нормально. Материмся. Больно ему туда же Успокойся, блядь. Все, Лёша, молодец. Красиво. Эмоции в ринге. Контролируй себя. Обозначил. Все, вставай. На середину, бойцы. Идем сюда. Поздеев, Мурашов! У нас есть победитель, бешеный камазист. Давай, нормально. Все, туда проходим. Ты полностью оправдал звание камазиста. У нас камазисты на стрелке только эффектные бои показывают. 5 раз пересмотрел его. То есть ты готовился по его поединку? Вообще не готовился, ездил, рулил и ничего большего. Ты первый раз у нас на стрелке. Да. Мы ждем тебя снова с эффектными победами. Обязательно. Спасибо, счастливо. Мама, привет. Бандаж. Она болела за меня, переживала. Большое спасибо моим друзьям, поддержка. Владимир Мошкин, Денис Сладов. Спасибо вам. Я буду идти вперед до победного. Спасибо, он будет идти вперед на стрелке. И давайте дадим пару слов. Ну, пропустите человека, он так выхватил сюда, сейчас. ветерочек. Ты проиграл, что ли? Такое листу грустное. Да нет, все отлично. Главное, что я попробовал в ММА, потому что мне было это очень интересно. Зверь. Расскажи про ветерок-то. Откуда кличка такая? Да, расскажу, если буду побеждать где-то еще. Вот, так что спасибо большое за... Все, не расстраивайся, это опыт, и опыт будет обязательно. Спасибо тебе, приходи снова, мы послушаем эту историю.